Пользовались? Ну, как мы его топим у задней стенки и, в принципе, получаем удовольствие без всяких Угу, угу. заморочек, скажем так. На втором этаже я не помню, как там, Там прямая чего. труба, бесколенная, абсолютно прямоточная. И я даже зимой не закрываю задвижку, чтобы вентиляция была, как бы, естественно, А это через салон. единственное, собственно, отверстие, через которое воздух Да, да, и уходит, и попадает в дом. да. Поэтому нужно какое-то освещение дополнительное. Не-не-не, я просто смотрю, ну, собственно, потому что он открытый, и топите на всем, чем попало. Ну, сосной в основном, да, досками. Да сосна-то ладно. Вот. Просто Нет, всем, чем попало. Нет, вы рекомендовали там бумагу не сжечь, мы как бы... Чем естественно, меньше, тем да, мы лучше, этого не да, все делаем. правильно, Вот да. бумагу на улице я сжигаю всякие Да. какие-то. Кстати говоря, если вы здесь, например, прикроете вот это дело, нижнее, вот эту решетку, ее можно заглушить полностью. И если вдруг при каких-то обстоятельствах, например, либо на улице вот сильный дождь, когда вам захотелось камин зажечь, и вдруг его зажигаете, и он начинает просто дымить, то вам можно предусмотреть решетку, которая будет стоять именно вот здесь, на небольшом расстоянии, там сантиметров 10, и уже на нее будете класть дрова. Технически вы приподнимете дрова и сузите вот этот проем. И тогда огонь, то есть дым, ему легче будет протолкнуться по трубе. Камин как работает? Открытый камин. Он воздух берет всегда сверху. Только сверху. Снизу он воздух не берет. Вот эти вот дела делают, вот эту всю историю, для того, чтобы, возможно, скидывалась туда зола. Больше ни для чего. Он отсюда воздух не берет. Да, я понял. Абсолютно. Если бы здесь стояли двери, тогда бы да, тогда бы он здесь воздух брал. Вот. А если именно вот если какой-то вопрос возникнет, и в принципе даже лучше вот это вот заглушить, вот здесь сделать ровную поверхность просто. И тогда не будет просто вот этих вот непонятных завихрений, потому что сюда все равно, когда дрова горят, они за собой подтаскивают холодный воздух. В любом случае он поступает на дрова снизу. Он их не дует на них, но подтаскивается. А воздух камин берет все равно сверху. И если вдруг дым начинает отсюда вырываться, то там уже нужно предпринять какие-то серьезные шаги совсем. Понятно. Ну я тогда понял, вот вы как бы стали говорить, что он подтаскивает. Понял, почему часто не прогорает. Вот, ну вот такие вот угли вроде остаются, и они как бы... Потому что на них не дует ничего. Да. А если мы визуально, ну и технически, мы вот эту историю заглушим, здесь делаем ровно, то есть тоже заглушим, а дрова немножко будут приподняты, то там будет под ними гулять воздух, соответственно, доступ, и они будут прогорать, да. Но воздух берется все равно основной отсюда. Он подхватывает дым, который здесь, горячий воздух. Получается, что холодный воздух подталкивает горячий, не наоборот. Не горячий тянет за собой холодный, а холодный воздух толкает горячий, потому что, ну, как бы там отталкиваются молекулы. И уже дым, соответственно, поднимается наверх. Тут немножко по-другому. Если сделаете, как я говорю, меньше будет вопросов. Вы сможете дрова выдвинуть вперед. Даже так. Да. Одно с другой цепляется. Я рассказываю, как улучшить. Я понял. Понятно. Ну, до всего руки, к сожалению, не доходят. Ну, это да. А здесь просто кирпич сюда положили, Да, здесь лист металла кинули. Я это понимаю, да, что А вот эту решетку можно использовать, ее на что ставить на ножки, она будет как держатель дров. понял. То есть вы их используете. Я Нормально. Единственное, по кровле могут быть потеки какие-нибудь. Нет, труба чистая. Она бы видно было с одной и с другой стороны. Сейчас бы мы здесь все стелили, застилали и чистили. Это однозначно. То Вот. есть чистить его не надо? Не надо Отлично. сейчас. Прекрасно. Но сделайте так, как я рекомендую, и этим самым вы повысите температуру внутри, соответственно, даже то, что легкое есть, оно будет выгорать. Понятно. Да. И если уж затапливаете, там не кладите одну-две, положите там 4-5. Не, ну мы так подолго его топим. Ну, это так, я. Понятно. Да, это, знаете, как у нас любят эти длительное горение. Это вот как котлы длительного горения, да. Но только таких нету у нас. Чтобы вы понимали, это все маркетологи придумали. Вот, все это плохо, потому что начинаются дрова, то есть дрова горят, они не горят, они тлеют.
Они могут тлеть и 8, и 10 часов. Температура при этом дымовых газов, например, там 80 градусов, как на газовом котле. Но при этом, соответственно, влага, которая засасывается, то есть на горение требуется воздух, очень много воздуха засасывается, а воздух, как он обычно, влажный у нас. Это вы говорите о таких брикетах, да? Которые... Даже дровяные котлы. Дровяные котлы, они горят долго тоже. А почему они, но только они не горят, все полностью там перекрывается доступ воздуха. Но они тлеют, я понял. И они тлеют. Температура газов отходящих очень низкая, да, а воздуха забирается тоже много. Все равно в любом случае, потому что вентиляция и помещений, соответственно, и камеры сгорания есть. Вот. Воздух поступает влажный, он нагревается, теплый воздух сухой удаляется через трубу, а влажный воздух в виде конденсата оседает. Все топливо, которое не сгорает, а отлетает, оно осаждается, и получается засаживание трубы очень сильное, образование криозота, и из трубы 200 иногда бывает в палец. Отверстие остается. Вот. И хорошо, если это не загорается. Потому что когда загорится, непонятно. Если есть температура, ну там много факторов, если складывается, и, соответственно, вот этот вот слой критической массы, когда накапливается, оно возгорается. Горит, пожарные не тушат, горит очень тяжело. Вот. Если вот такая легкая сажа, она постоянно в печах, например, горит. Там температура возгорания от 700 до 900 градусов. А если вот этот криозот загорит, это уже 1200-1400. Пожарные не тушат, им это не надо. Вот, потому что нет у них, в общем-то, и знаний, и возможности это дело тушить, потому что водой это не тушится. Век мы посмотрели, на нем я был 3 года назад. Посмотрели камин, легкие отложения сажи, ни о чем. Камином практически не пользуются, труба в нормальном состоянии. Вот, дал консультацию по отоплению. Люди хотят поставить в другом доме, там у своего брата, у родственника какой-то твердотопливный котел, но в качестве топлива хотят дрова. Пока они не понимают, какой это на самом деле какая-то забота серьезная с дровяным котлом. Именно с дровяным котлом. У нас дровяных котлов хороших нету. Пеллетные котлы, может быть, но и то недоработанные все, сколько я их не встречал. Все они работают плохо. Я не говорю, что только импортные аналоги работают хорошо, но практика и факты говорят сами за себя. Вот, так что выбирайте оборудование правильное, следите за оборудованием правильное, зовите трубочиста, соответственно, трубочиста Алекса, это я. Вот, зовите к себе на консультацию, на осмотр, на инспекцию, на видеоинспекцию, на анализ, на обследование, на ремонт, на монтаж. Короче, все, что с дымом, это к нам. Всем спасибо, что были с нами. Подписывайтесь на мой канал, звоните, пишите, все контакты в описании. Всем пока.